общем, у меня есть вот такие вот наушнички, и ну, как бы вроде бы ничего в них особенного нет. Они уже так весьма побиты жизнью, гарнитурка компьютерная, но есть у них одна интересная особенность. Это кнопочка, которая включает ну, типа 3D звук. Вот. И на самом деле, конечно, не 3D, ух, всего 2, это все то же самое стерео, но добавляется некоторое присутствие комнаты, как бы эффект которого я и хочу продемонстрировать. Итак, вот сейчас такой вот хитрой приспособой мы будем, собственно говоря, снимать звук. Сейчас будет обычный звук без всякого 3D. Поехали. Бля. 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 Бля, бля, бля. Сука твою мать, бля, сука, бля, бля, бля. Раз, два, три, бля, сука, бля. Шмалим дурь. А вот теперь уже с 3D. Дуем коку, пиво пьем. Косяки, бля, продаем. Кто продает? Мы продаем. Забиваем, продай. Отсыпь на забивку. Ну и на другой записи. This place is about to get robbed. Incoming call. You can't let it ring for too long. They'll suspect something's wrong. Rock and roll. Is that a fucking cell phone? Don't touch it. Но я думаю, теперь разница более чем понятна.